В эфире телеканала БТБ выпуск новостей в студии Светлана Шевченко. Досрочные парламентские выборы состоятся, как только появятся конституционные основания. Об этом заявил президент Украины Петр Порошенко в интервью украинским телеканалам. Он заверил, что не будет затягивать с распуском парламента, так как большая часть украинцев поддерживает досрочные выборы. Глава государства считает, что выборы должны проводиться по пропорциональной системе и открытым спискам. Это позволит создать благоприятные условия для обновления власти, которая сможет проводить реформы. В частности, правоохранитель системе. Здесь, по мнению президента, не удастся избежать люстрации. Этому, в частности, поспособствует принятие закона о полиции. Отвечая на вопрос о цене на российский газ, президент Украины отметил, что здесь возможен компромисс. В отличие от крымского вопроса, полуостров не продается. Был, есть и будет украинским, подчеркнул Петр Порошенко. Кроме этого, он сообщил, что подписал законы об изменении в госбюджет в части финансирования АТО и налоговый кодекс. Президент выразил уверенность, что мир в Украине будет обеспечен. Этому способствуют действия украинских военных, волонтерская поддержка и эффективность. Эффективность западных санкций в отношении России. Международная группа экспертов и сотрудников ОБСЕ обнаружила на месте катастрофы Боинг новые останки пассажиров. Об этом сообщил на брифинге руководитель делегации ОБСЕ в Украине Александр Хуг. По его словам, сегодня был самый продуктивный день с момента катастрофы. На месте работали более 100 экспертов из Голландии и Австралии, как отметил Хуг, благодаря тому, что специалисты получили доступ к ферме, которая была до этого закрыта. В свою очередь, вице-премьер-министр Владимир Гроссман заявил, что что миссии удалось поработать, несмотря на очередные провокации со стороны боевиков. Также он отметил, что для экспертов будет создана база неподалеку от места работы, чтобы сэкономить время на передвижении и больше внимания уделять исследованиям. Хочу заметить, что несмотря на некоторые провокации, миссия работает. Комиссия выполняет свои функции. Мы надеемся, что все, что нужно будет сделать, все будет сделано в кратчайшие сроки. Для того, чтобы дать ответ на вопрос, где тела невинно погибших людей, в том числе установление причин того, что случилось в небе над Украиной, а также возвращение вещей, которые временно находятся на территории, временно под контролем террористам, и возвращение вещей после экспертизы домой а также повернення речей, которые находятся пока еще на этой территории, которая тимчасово контролируется террористами, повернені речей до после соответствующей экспертизы до дома. Поддержка России и сепаратистов на востоке Украины очевидна. Об этом заявила министр иностранных дел Австралии Джулия Бишоп в эфире телеканала ABC. В частности, это подтверждает наличие у террористов современного оружия. Также Бишоп обратила внимание на то, что среди боевиков на Донбассе есть много профессиональных военных. При этом в Австралии не заметили изменений в политике Кремля в отношении Украины после катастрофы пассажирского Боинга. На протяжении дня российские боевики несколько раз обстреляли позиции сил АТО, сообщают в СНБО. Артиллерийский и танковый огонь велся в районе Червонопартизанска. Дважды с минометов и танков были обстреляны позиции украинских силовиков в районе Амвросиевки. Также дважды с российской территории обстреляли наших пограничников в пункты пропуска Должанский и Успенка. Кроме того, террористы из установок ГРАД продолжают вести огонь по аэропорту Донецка и позициям сил АТО возле Авдеевки. Спикер инфоцентра СНБ Андрей Лысенко сообщил, что в километре от границы с Украиной Россия установила зенитно-ракетный комплекс АСА. Этот комплекс предназначен для прикрытия сил и средств мотострелковой или танковой дивизии во всех видах боевых действий. В зависимости от модификации комплекс ОСА несет от 4 до 6 зенитных управляемых ракет. Дальность действия до 9 километров, скорость полета до 420 километров в час. До 420 километров на годину. Во Львове СБУ задержала российского шпиона. Об этом сообщили в пресс-службе ведомства. Гражданин РФ по заданию российской военной разведки должен был создать агентурную сеть из числа бывших и действующих военнослужащих. Незаконно полученную секретную информацию злоумышленник должен был передавать своим кураторам из Крыма. А в Харьковской области пограничники задержали россиянина с топором и сигнальными ракетами. Он незаконно перешел границу и сообщил, что якобы хотел добраться в Винницу к своим родственникам. Однако ни адреса, где они проживают, ни других подробностей указать не смог. Служба безопасности Украины не допустит предательства среди украинских офицеров в зоне АТО. Глава СБУ Валентина Леваченко предупреждает командование воинских частей о личной ответственности за любые подобные случаи. Напомню, 29 июля служба безопасности задержала офицера Спецподразделения киевской милиции за пособничество деятельности незаконным вооруженным формированием. Уже установлено, что во время пребывания в Донецкой области он передавал боевикам информацию о местах дислокации передвижения подразделений, численности личного состава и расположении скрытых огневых позиций вооруженных сил Украины. Это один из предателей, которого СБУ выявила. Почему мы это обнародовали в этот раз? Не для того, чтобы слухи вокруг этого распространялись, а для того, чтобы четко предупредить, особенно офицеров, особенно старших офицеров, которые сейчас находятся в зоне АТО, что предательства больше не будет. Информационная беззащитность Украины позволила России аннексировать Крым, ведь международное сообщество не знало о реальном положении вещей. Как бороться с кремлевским маховиком пропаганды, чтобы ситуация не повторилась с Донбассом, узнавала Виктория Попович. Украинские силовики каждый день находят доказательства причастности России к действиям террористов. Эти пайки, кофе и флаг явно российского происхождения. Их нашли в штабе диверсантов. Однако эта информация не оказывает должного влияния на жителей восточных регионов. Почему? Дело в том, что Москва уже несколько лет ведет мощнейшую пропаганду в этих областях. А сначала а то спецслужбы Кремля сделали все возможное, чтобы блокировать поступление в регион информации от украинских медиа, говорят в СБУ. Поэтому сегодня жителям освобожденных территорий необходимо открыть глаза на то, кто друг, а кто враг. Вони не разумеют кто. Они не понимали, кто обстреливал их дома. Это реально. Это реально. То есть наша Т. задача — донести информацию ту, ту, ту которая а. необходима, что украинская армия а. — это освободитель. Для них это не до конца понятно. Ведь сами эти ДНРовцы стреляют, потом выезжают, с другой стороны стреляют, и получается, что это стреляли силы АТО. И э, выходит, что нибудь, это стреляли силы АТО. Начинать диалог с жителями Донбасса эксперты советуют с малого. Например, выпускать и раздавать газеты, которые будут освещать жизнедеятельность освобожденных территорий. Это как раз первый шаг, который мы должны делать в информационном завоевании Донбасса. То есть показывать возрождение инфраструктуры, давать нужную полезную информацию. Там начинается распределение гуманитарной помощи, когда там включат свет, восстановят там, водоснабжение и так далее. И э, как раз вот это должно быть мощным, не побоюсь этого слова, пропагандистским трюком, основанным исключительно на реальности. То есть показывать позитив от освобождения этих территорий. Также в восточных регионах необходимо часов... ограничить работу медиа, ведущих антиукраинскую подрывную деятельность, и максимально быстро возобновить вещание отечественных каналов. Особо аккуратными следует быть политикам, ведь некоторые в погоне за рейтингами способствуют раскачиванию ситуации на Востоке. Все, что мы кажемо, может быть использовано против нас. Все, что мы говорим, может быть использовано против нас. Поэтому сегодня, очевидно, надо говорить не только о взаимодействии государственных структур. Речь должна идти и об ответственности всех политиков и политических партий, которые работают на Украину. Ответственность всех в политических партий, которые работают на Украину. По мнению экспертов, для предотвращения рецидивов сепаратизма в Украине необходимо разработать и принять доктрину информационной безопасности. В ней, а также в программе разработан для ее воплощения следует предусмотреть широкий спектр мер по противодействию негативному информационному влиянию извне в украинских СМИ и интернете ведь очевидно что с окончанием АТО проблема борьбы с российской пропагандой не утратит актуальности виктория попович александр Котельников, бтб за время проведения антитеррористической операции Центр разминирования вооруженных сил Украины подготовил 150 специалистов. Большинство из них уже работали на востоке страны. На базе подготовки военных специалистов высочайшего класса в Каменец-Подольском побывал Александр Пантелеймонов. Обычный солнечный летний день, спокойствие, безмятежность. И стоит всего лишь на секунду зазеваться, оказываешься на минном поле. Слава богу, это учебные образцы. В зоне антитеррористической операции таких ошибок допускать нельзя. Цена очень велика. Можно потерять не только собственную жизнь, но и подвергнуть риску окружающих. Специалист Центра разминирования Станислав Чопок уже побывал в зоне АТО. Работал в освобожденных Славянске и Краматорске. Обезвредил несколько десятков взрывных устройств. Отходя, террористы заминировали буквально каждый метр, вспоминает военный. тактику то есть после Они там применяют тактику выжженной земли, то есть после себя разрушают инфраструктуру. Конечно, чем? Ведь самый быстрый способ разрушить инфраструктуру – это ее уничтожить методом подрыва. Сюда входят мосты, заводы, я скажу так, даже небольшие заправочные станции для заправки обычных гражданских автомобилей. Для того, чтобы сделать улицы освобожденных украинских городов безопасными, саперы применяют все свое мастерство. Зачастую боевики специально устанавливают заряды в неизвлекаемое положение. То есть их можно уничтожить только методом подрыва. Чтобы не рисковать людьми, используют роботов. Два уже работают в зоне АТО, пять готовятся к отправке. Этой техники хватит для того, чтобы выполнять все необходимые работы. Сейчас для полноценной работы подразделения хватает полностью технической базы. То есть мы обеспечены на 100% всем необходимым имуществом. Наши подразделения, которые работают в зоне антитеррористической операции, полностью обеспечены. А это одно из самых надежных орудий в руках сапера на все времена. Нет, не это приспособление, служебная собака, по совместительству боевой товарищ и надежный друг. Как эта овчарка Бренда уже побывала в зоне АТО и успела сделать уйму полезных дел. Умница, В центре разминирования служат настоящие профессионалы. В своем деле знают все. При этом постоянно ведется обучение новых специалистов. За всю историю центр разминирования подготовил четыре с половиной тысячи саперов. Сначала АТО уже 150. Большинство специалистов, которые прошли через центр разминирования, это где-то приблизительно 50%. Части уже принимали участие в антитеррористической операции. О саперах шутят, мол, ошибаются только один раз. Это действительно так, говорят военные. Вот только на работе не до шуток. Во время разминирования в зоне АТО не пострадал ни один сапер. А на их счету уже более 4000 обезвреженных взрывоопасных предметов. Главное, удалось спасти жизни мирным украинцам. Александр Пантелеймонов, Владислав Плешаков, БТБ. США поддерживают выделение Международным валютным фондом Украине второго транша по программе «Стендбай». Об этом сообщает пресс-служба президента Петра Порошенко. Глава государства провел телефонный разговор с вице-президентом США Джо Байденом. Американский политик приветствовал консолидацию парламента и правительства, благодаря которой удалось удержать внутриполитическую стабильность в Украине. По словам Байдена, кроме финансовой и экономической, США рассматривает возможность расширить поддержку Украины и в других сферах. Группа стран Большой Семерки будет голосовать против новых проектов Всемирного банка в России с целью наказать режим Путина за агрессию по отношению к Украине. Под угрозой срыва 9 проектов на сумму в миллиард 340 миллионов долларов. Напомню, что Большой Семерке принадлежит 40% голосов правления Всемирного банка. Она может заблокировать любое его решение. Кроме того, Европейский банк реконструкции и развития заморозил инвестиции в аграрные проекты в России на сумму в 271 миллион долларов. Большинство акционеров ЕБРР за заявила руководству банка о своем нежелании финансировать экономику Федерации. А причина – та же поддержка Москвы сепаратистов на востоке Украины и аннексия Крыма. За невыполнение экономических санкций против России страны Евросоюза будут наказывать штрафами. Правда, их размер и процедура взыскания еще не разработаны. Об этом говорится в официальном журнале ЕС. Напомню, с 1 августа Евросоюз ограничил доступ крупнейших российских банков на европейские рынки капитала санкционный список попали Сбербанк, ВТБ банк, Газпромбанк, Внешэкономбанк и Россельхозбанк. Европейским компаниям запрещено поставлять технологии и оборудование для российских нефтяников. Кроме этого, ЕС вводит эмбарго на новые контракты по торговле оружием с Россией. По мнению Кремля, эти ограничения противоречат нормам Всемирной торговой организации, поэтому должны быть отменены. Россия собирается их оспорить. На сегодняшний день никаких документов касательно следственных действий по отношению к заместителю председателя Национального банка Украины Бориса Приходько в НБУ не поступало. Согласно действующему законодательству, отстранение должности осуществляется только на основании решения следственного судьи во время досудебного расследования или суда в ходе судебного производства. Такое заявление распространила пресс-служба Нацбанка, комментируя информацию Генпрокуратуры о задержании Бориса Приходько. Его а также председатель правления акционерного общества Аграрный фонд Александра Кирюка и должностных лиц в Рок-бизнес-банка, в частности главу нацвета Дениса Бугая, подозревают в незаконном завладении денежными средствами Аграрного фонда в размере более 2 миллиардов гривен. Ныне следствие проверяет версии о причастности к совершению преступления других лиц. Следствием проверяются версия возможной причастности к совершению преступления руководителей среднего звена, начальников департаментов, управления и других. Также выдвинута и проверяется версия о причастности высших должностных лиц государств, в непосредственном подчинении которых и были исполнители совершения преступления. На сегодня органы досудебного расследования сориентированы на установление в первую очередь признаков преступления в действиях государственных служащих, руководителей государственных предприятий, как обязательной предпосылки устранения и ликвидации наработанных схем похищения государственных средств. 114 детей родились в семьях переселенцев из Луганской и Донецкой областей с начала противостояния на востоке Украины. Из них 67 мальчиков и 47 девочек. Об этом сообщают в инфоцентре СНБО. Больше всего новорожденных в столице 49 младенцев. В Днепропетровской области 24, во Львовской 13 малышей. Все матери и их дети обеспечены всеми необходимыми медикаментами. Всего на сегодня из зоны проведения АТО выехали больше 60 тысяч человек. Общее количество граждан Украины, которые переехали из района проведения антитеррористической операции в другие регионы Украины, составляет 62 394 человека, в том числе почти 22 тысячи детей. За последние сутки территории, которые временно подконтрольны террористам, покинули 2210 человек. Мы верим в то, что очень скоро на востоке во всей Украине уже будет мир и спокойствие. Ну о последующих новостях смотрите в наших следующих выпусках. До встречи.